Представьте тронный зал, где в центре полыхает огромный открытый костер. Представьте тронный зал царя, где в центре полыхает огромный открытый костер. Это не фантазия, а Мегарон, сердце Микенского дворца. Весь зал строился вокруг этого гигантского очага. Он был не просто для тепла. Здесь проводили ритуалы, пиры и вершили правосудие под взглядами богов. Густой дым уходил через отверстие в потолке, Апайон, которое также служило единственным источником дневного света. А трон царя, Ванакса, стоял не в центре, а сбоку, чтобы правитель мог видеть и священный огонь, и всех гостей. Подпишись, чтобы узнать больше о микенской цивилизации.